Здравствуйте, мои дорогие. Еще одно стихотворение, называется оно «По щекам». По щекам текли, как слезы, капли летнего дождя. В небесах гремели грозы, растревожили меня. Ты прижалась, словно остров, в суматохе грозовой. Пусть с тобою так непросто, но так хорошо с тобой. Мы по городу гуляли, по излюбленным местам, одиноко не страдали. Хорошо ведь вместе нам, только вместе грусть покинет, только счастье вновь придет. Знаю точно, не отнимет, точно знаю, не уйдет. Рука об руку по миру, мы навстречу чудесам, вопреки шальному пиру, что не дал прохода нам. Все с тобой преодолеем, победим на всю страну. Мы с тобой любить умеем, ведь не зря люблю одну. Закружило, заискрило, гром раскатами гремел. Хорошо нам вместе было, я так этого хотел. Неразлучны с тобой стали, только время мчит стрелой. Под дождем с тобой блистали, под дождем нас ждет покой. Спасибо.